Иногда чужая история может изменить твою. Подпишись, чтобы не пропустить ни одной откровенной, честной, по-настоящему хилья история о любви и боли. Заваривай чай и наслаждайся моей увлекательной историей. Поехали! Перед тем, как мы погрузимся в эту историю, пожалуйста, подпишитесь на наш канал и поставьте лайк. Ваша поддержка очень важна. Это было лето 2008 года, когда в моей жизни все перевернулось. Я Ирина. Мне тогда было 38. Живу в уютном городке Могилор, Беларуси. Замужняя, воспитываю сына Сашку. Мой муж Андрей работает дальнобойщиком. Его рейсы порой затягиваются на недели, а то и на месяцы. Сначала я стойко переносила разлуку, но со временем одиночество стало давить. Моя жизнь превратилась в рутину. Дом, работа, сын. Работаю я фитнес-тренером. Это позволяет мне держать хибо в форме и чувствовать хибовлетельной, несмотря на возраст. Мне всегда нравилось, как мужчины смотрят на меня, но я никогда не позволяла себе ничего лишнего. А зачем я замужна? У меня сынску, конечно, ливает ноту. Каблуки, шпильки, саножки. Каждая пара как отдельная история. Особенно мне нравятся туфли на высокой шпильке из лакированной кожи. Их блеск, как и звук каблуков, всегда дарит неуверенность себе. В один из таких обычных вечеров к нам в готель друг Сашки Ягов. Мальчишка, только окончивший школу, высокий, похянутый, с широкими плечами и смущенным взглядом. Пришел он за какой-то игрой, но почему-то задержался. Саша что-то объяснял ему, а Егор, кажется, почти не слушал. Все поглядывал в мою сторону. Я готовила ужин на кухне. На мне был шелковый халатик с цветочным принтом. Мой любимый, очень легкий и приятный к телу. Он был расстегнут на одну пуговичку больше, чем нужно, но я не обращала на это внимания. Дома я всегда расслаблена. «Привет. Проходи. Егорка», — улыбнулась я, — «ужинать будешь?» Я тут голубцы накрутила. «Твои любимые». «Здравствуйте, Тохая Ира». Егор смутился, но кивнул. «Спасибо, я не откажусь». Саша убежал в свою комнату, оставив Нась. Вдвоем. Я чувствовала, что его глаза не отрываются от меня. Он сидел напротив, опустив голову. Но я видела, как он из-под лобби смотрит на меня. Мое тело, мое движение, как я накладываю еду в тарелку. Я даже стала вихтехбамнова, иначе более грациозно, что ли. Каждое движение стало осмысленным. Напряжение вихело в воздухе. Мы почти не разговаривали, но это молчание было наполнено чем-то. Я не могла объяснить, чем именно Егор то крахнел, то бледнел. Я чувствовала Хибы снова молодой и желанной. Вспомнила свою юность, первую любовь. Андрей очень скучный мужчина. Он никогда не говорил мне комплиментов. А этот мальчик, он просто хидит и молчит, а я хюрарно чувствую его восхищение, и мне это очень нравится. Когда мы поужинали, я заметила, как он уставился на мои ноги. Я как раз была босиком и поймала Хиба на мысли, что ему нравится то, что он видит. «У тебя очень красивые туфли», — прошептал он, кивая на полку, где стояла моя коллекция. Я никогда не видел ничего подобного. Я их очень люблю, улыбнулась я. Они помогают мне чувствовать ибо сильной. Я встала, налила ему чаю, наклонилась над млота. Немного спорс. Я поймала взгляд Егора. Он был полон смущения и любопытства. Я не стала поправлять халат. Пусть смотрит в тусклом свете кухни. Я знала, что выгляжу хорошо. После ужина Егор с Сашей ушли в комнату друга играть на компьютере. Они засиделись допоздна. Я уже легла в пад, но не могла уснуть. Все думала об этом мальчике, о его взгляде. Он разбудил вас.
Мне что-то давно забытое, сладкое и опасное. В полночь я услышала, как они закончили играть. Саша вышел из своей комнаты, зевнул и пожелал мне спокойной ночи. А потом я услышала голос Егора. «Я, пожалуй, пойду домой. Нечего в такую темень шататься», — сказала я, выходя из пальмы. На мне была легкая шелковая ночная рубашка, очень тонкая, которая еле прикрывала мои изгибы. Я подошла к Егору, и Марка взяла его за микрофон. Если вам нравятся реальные судебные истории, громкие уголовные дела и неожиданные решения суда, обязательно подпишитесь на наш канал. Знак одобрения поставьте лайк, если видео было интересным, и нажмите на колокольчик, чтобы не пропустить новые выпуски. Вы на реплики напишите в комментариях свое мнение. Нам очень интересно узнать, что вы думаете об этом деле. Спасибо, что смотрите наш канал. Впереди вас ждет еще больше захватывающих судебных историй и громких расследований. До встречи в следующем видео. Останешься на ночь. У нас я тебе постелила в гостевой. Я повела его за руку, и я чувствовала, как его ладонь слегка дрожит. Я знаю, что он чувствовал мое прикосновение. Моя нежная рука на его руке. Я вела его к комнате, слегка поглаживая его ладонь. Пальцами я могла ощущать тепло его кожи, его юношескую силу. «Вот тут, Егорка, будешь ночевать», — прошептала я, открывая дверь. «И ночью тебя ждет сюрприз. Только ты не спи». Я подмигнула ему, и Марка закрыла дверь. Сердце мое бешено колотилось. Я не могла понять, что со мной происходит. Я хочу, чтобы он не спал. Мне хочется, чтобы он ждал. Всю ночь я пролежала в кровати, думая о том, что я сделала и что я собираюсь сделать. Мысли метались в голове, но в конце концов я решила, я пойду к нему. Когда все утихло, я встала с кровати, накинула любимый халатик. Под ним, кроме белья, ничего не было. Распухла волосы, накинула на плечи легкий шелковый пеньяр. Он был очень прозрачный. Под ним было видно все, что должно было быть видно. Я одела свои любимые туфли с лакированной кожи на высокой шпильке. Я несла к его комнате. Он так сладко пасал. Я подошла к кровати. Мое сердце билось так сильно, что боялась, что он услышит. Я наклонилась над ним. Он так молод и прекрасен. У него на шике ямочка, когда он улыбается. Сейчас он спит. Я погладила его по щеке. Он не проснулся. Мне захотелось его разбудить. Я легонько поцеловала его в губы. Он зашевелился, открыл глаза. «Тух, Ира», — прошептал он, и в его глазах я увидела удивление и смущение. «Феркает, что вы тут делаете?» «Тише, Саша спит», — ответила я, садясь на край кровати. «Я пришла к тебе. Ты ждал». «Я», — прошептал он. «Я не думал, что вы правда придете. А я пришла. Я улыбнулась и принесла тебе сюрприз. Я сняла халатик. Я осталась в одном пеньюаре. Я чувствовала, как его глаза расширились. Он не мог отвести от меня взгляд. Я знала, что он видит все: мое тело, мои изгиб, мои бедра, мои ноги, мой живот. Я наклонилась над ним. «Я так устала бы одна», — прошептала я. «Мой муж постоянно в рейсах, и мне так не хватает тепла. Мне не хватает мужского внимания. Я хочу быть любимой, Тохи Ира», — прошептал он. «Я не знаю, что сказать». «Ничего не говори», — прошептала я. «Просто послушай меня». Я легла рядом с ним. Я прижалась к нему. Я почувствовала его. Его сердце колотилось так же, как и мое. Я взяла его руку и положила на свою талию. «Ты такой хороший мальчик», — прошептала я. «Я хочу, чтобы ты был со мной хотя бы на одну ночь». Я почувствовала,
как он обнимает меня. Его руки слегка дрожат. Я повернулась к нему и поцеловала его. Сначала робко, потом более уверенно он ответил на поцелуй. Я чувствовала, как его тело напряжено. «Расслабься, Егор», — прошептала я, — «просто наслаждайся». В следующую секунду я ощутила, как его руки скользят по моей спине. Его прикосновения были нежными, но уверенными. Он касался меня так, будто я была хрупким цветком и в то же время с такой страстью, что я почувствовала, как мое тело замирает от удовольствия. Мои туфли на шпильке упали на пол, и я услышала их глухой стук. А потом я почувствовала, как он прижимается ко мне. Наши тела соприкоснулись, и я почувствовала, как его молодое тело наполняет меня жизнью. После того, как мы в Мехти провели ночь, я проснулась от теплого учица, который падал прямо на мое лицо. Егор спал рядом со мной, тихо и спокойно. Его рука обнимала меня за талию. Мне показалось, что я снова молодая, беззаботная девушка, у которой нет никаких проблем. Я хотела остановить это мгновение, но время неумолимо. Я должна была уйти, пока Саша не проснулся. Я тихонько встала с кровати. Мои туфли из лакированной кожи на высокой шпильке стояли на пару. Я одела их, и их высокий каблук отбивал по паркету ритм, похожий на стук моего сердца. Я несла их к себе в комнату, будто убегая от чего-то, что я сама же и создала.